Здравствуйте, друзья! В эфире канал New Rush World. С вами я, Юрий Гемельфарб. И сегодня у нас в гостях правовед Юрий Юрьевич Шулипа. Здравствуйте, Юрий Юрьевич. Добрый день, Юрий Анатольевич, и мое традиционное приветствие нашим зрителям и слушателям. Юрий Юрьевич, естественно, главная новость это то, что Международный суд в Гааге выдал ордер за незаконную депортацию детей Владимиру Путину и Марии Львовой Беловой. Это сказано в пресс-релизе Международного уголовного суда. То, что депортация детей — это преступление без срока давности, и принудительный вывоз детей с оккупированных территорий — это считается формой геноцида. Это все совершенно понятно. Доказательства тоже налицо. Это беседа Путина с Львовой Беловой, где она говорит, что Путин лично помогал вывозить детей из Украины и благодарит его, а он согласно кивает головой, то есть соглашается с данным утверждением. Это все понятно. Но я мерзкий, гадкий, гнусный реалист, и я просто хочу понять, ну хорошо, а как это будет на практике? Что это означает? Ну вот выписали этот ордер. Что это, как практически это будет реализовываться? Не в отношении Львовой Беловой. С ней-то как раз все просто. Будет сидеть до конца своих дней в Москве. А вот с Путиным как? Спасибо, Юрий Анатольевич, за ваш вопрос. Он достаточно многосторонний, но я попробую его кратко раскрыть. Первое, я хочу сказать, вот вы сообщили, что это преступление геноцида. Нет, это не преступление геноцида, а это военное преступление, но тяжесть этих преступлений абсолютно не меняет. Да, было, кстати, еще одно такое, вот, как мне коллеги вчера сообщили, я тоже, кстати, хочу начать эфир от плохого, как говорится, потом сразу перейду к хорошему. Новость, что комиссия Организации Объединенных Наций не нашла признаков геноцида в широкомасштабной фазе российской агрессии против Украины. Но я хочу сразу вот наших зрителей и слушателей успокоить, кто в том числе за этой новостью следил, что это расследование предварительное, широкомасштабная фаза российской агрессии против Украины продолжается, и по мере освобождения захваченных украинских территорий будут обнаруживаться все большее количество различных пыточных и мест массового уничтожения гражданского населения, граждан Украины. Ну и плюс тому нужно еще понимать, что у Международного уголовного суда в настоящее время второе дело рассматривается по уничтожению со стороны российско-фашистских захватчиков критической энергоинфраструктуры Украины и в этом контексте мирного населения. Ну и следующее я хотел бы также обратить внимание, это, конечно, что по данного рода делам, я уже об этом говорю с 2021 года, вот и в своей монографии «Как Путин убивает за рубежом», необходимо проведение комплексной внешнеполитической экспертизы. Почему? Потому что не все судьи, следователи, сотрудники Организации Объединенных Наций знают, как устроено российское право, как принимаются в Кремле Путиным, Патрушевым внешнеполитические решения. И вот как раз-таки вот эти работы, которые я пишу и находятся вот сзаду вас, это и есть составные неотъемлемые части российской внешнеполитической экспертизы, которая является дополнительным вспомогательным предметом доказывания и установления фактических обстоятельств, то, что как и военные преступления, так и преступления геноцида, они совершаются в рамках плана и политики, как это сказано в статье 1 Римского статута Международного уголовного суда. Теперь, Юрий Анатольевич, я постепенно буду переходить по существу. Первый важнейший догмат, формула окончания войны Москвы против Украины, которую я еще сформулировал более 9 лет назад. В феврале 2014 года, Google помнит, можете прогуглить, все проверить, о том, что война Москвы против Украины окончится только после вступления в силу обвинительного приговора Международного уголовного суда в отношении Путина, его
чекистское фашистское ПГ, а также основных российско-фашистских захватчиков по фактам планирования, подготовки, развязывания и ведения агрессивной войны против Украины, сопряженной с оккупацией и последующей аннексией города Севастополя, Автономной Республики Крым, отдельных районов Донецкой и Луганской областей и вообще попытки уничтожения Украины как государства в целом. Вот можете запомнить и записать. Иного окончания не дано. Это очень важно. И вчера, я считаю, 17 марта, это важнейшая историческая дата и стратегическая, был выдан ордер на арест Путина. Тем более за такое грязное, вопиющее, подлейшее злодеяние, как депортация детей. Это злодеяние, которое вызывает ужас, вот как сказано, кстати, в преамбуле к Римскому статуту Международного уголовного суда, ужас, озабоченность у всего человечества, причем действительно в широком смысле, во всех социальных группах, начиная как нормальных людей, сотрудников правоохранительных органов и даже у так называемых блатных, у различных террористических групп. Это все равно, как говорится, не по их понятиям. Вот. И за подобного рода деяния там наказывается смертью. Вот. А какие от этого последствия? Последствия следующие. Это то, что прочерченные железобетонные, назовем их так, красные линии для полезных идиотов на Западе, ну, так называемых любителей поговорить с Путиным, различных Путин-Ферштейнов и все прочее, скажут, с кем говорить? Вы будете с международным уголовным особо тяжким преступником, на которого выдан ордер на арест. Что такое ордер на арест? То есть все, плешивый обнуленыш, и вместе со своей поддельницей Марией Львовой Беловой, они заочно арестованы. Они, еще раз повторю, заочно арестованы. Все, с кем вы будете говорить? Да, с ними нужно говорить, то нужно их арестовать, привести в Гаагскую тюрьму, и вот пусть с ними говорят прокурор Международного уголовного суда Карим Хан, профессор Карим Хан юриспруденции их допрашивает, потом судьи Международного уголовного суда. Вот это их формат переговоров, то есть Гаагская тюрьма и допросы с пристрастием по всем обстоятельствам, как они, значит, позволили совершить данные преступления. Тем более, кстати, Юрий Анатольевич, позвольте, пожалуйста, как говорится, милости ради. Вот в этой работе о военных планах Путина против Украины на 2021 год, еще в апреле месяце прошлого, извините, уже позапрошлого года, 2021, мною было сообщено о том, что, да, на странице 10, что можете ее, кстати, бесплатно скачать, она в интернете находится на сайте антироссийского форума, в библиотеке Александра Белоусенко и уже в других, я думаю, источниках. В случае широкомасштабной фазы российской агрессии против Украины командирам соединений и различных воинских подразделений будут поставлены приказы уничтожать как можно больше мирного населения и мирные города. То есть уже еще раз повторяю, мною было сказано, потому что я знал это, то, что плешивый обнуленыш на одном из своих тайных заседаний со Совета Безопасности дал подобного рода распоряжение. Уничтожать и все. Да, оно, конечно, было дано устно, но тем не менее подобного рода распоряжение, поскольку там же идет аудиозапись, несмотря на то, что это тайна, но Федеральная служба охраны это все протоколирует, фиксирует, понимаете? Вот. И, пожалуйста, я готов, если меня Международный уголовный суд вызовет в качестве свидетеля, прийти туда по повестке, пройти полиграф и вот сделать так, чтобы и мои работы стали в том числе одним из предметов доказывания преступлений Путина против Украины. Ну и следующие последствия. Их на самом деле будет достаточно много. Ну, первое, это не рукопожатие. Ну, еще нужно добавить, что Путин может, точнее уже не может въезжать в 123 страны. Это страны, которые подписали Римский статут Международного уголовного суда. Но я, кстати, хочу вот здесь наших зрителей и слушателей обрадовать. То, что Путин может действительно приезжать, точнее не въехать не только в 123 страны, но и в больше стран, потому что на основании пункта 5 статьи 87 Римского статута Международный уголовный суд может предложить, и я думаю, Путина, конечно же, будут, точнее, там будут препятствовать выдаче, потому что
Песков, Захарова и прочие там Роспропагандоны сообщили, что они не признают юрисдикцию Международного уголовного суда. Так слушайте, Международному уголовному суду абсолютно плевать, признаете вы его юрисдикцию или нет. Для него не существует иммунитета президента и вообще кого-либо на этом свете. Он плевал на ваше признание и непризнание. Это же как вот женщина такая, богиня правосудия, которая вот с мечом и завязанными глазами. Он уже, как говорится, если машина международного уголовного правосудия заработала, ее никак невозможно вообще остановить. И что важно, невозможно отменить решение Международного уголовного суда об ордере о выдаче ордера на арест Путина. Еще раз повторяю, невозможно, потому что таких процедур нет. Все, то есть машина Международного уголовного правосудия поехала, и она не остановится. И это вот важнейшее, кстати, свидетельство, что произойдет, о том, что Путин действительно будет осужден, по крайней мере, вот по тому эпизоду военных преступлений, а именно депортации детей, которые ему инкриминирует Международный уголовный суд. Это 100%. Конечно, у него куча различных эпизодов. Я лично уверен, поскольку, вы знаете, у меня одна из дисциплин стратегическая разведка будущего, а это и есть дисциплина, которая в том числе изучает будущий трибунал над Путиным, по каким, значит, эпизодам и преступлениям, и элементам, объектам преступления он будет осужден. Следующее преступление, это, конечно же, и обстрел гражданской критической инфраструктуры. Ну, вот все дела, которые Международный уголовный суд открывает, вот по тем фактам, которые имеют место быть, соответственно, Путину, как верховному главнокомандующему и всем прочему, вот тут в этой книге есть нормативный правовой анализ, указано, ему будут инкриминированы. Так вот, очень важно, что те страны, которые не входят в эти 123 государства, не являются участниками Римского статута Международного уголовного суда, они по запросу Международного уголовного суда должны оказывать помощь, да, но тут может быть и либо запрос, либо специальное соглашение с такими государствами или какие-либо договоренности на другой основе. Поэтому действительно в глобальном плане нужно понимать, что Клишеву Мавнуленышу от предъявленных обвинений, как говорится, не спрятаться, не скрыться. Да, действительно, были нехорошие прецеденты. Это вот вы с языка сняли. Я только что хотел задать вам гаденький вопрос. А как же президент Судана Омар Аль-Башир, которому 12 июля 2010 года был выдан ордер на арест, предъявив ему обвинение в организации и проведении геноцида 3 этнических групп, однако он только в 2019 году попал под стражу, и то в своей стране, а до этого он посещал страны, в том числе и подписавшие Римский статут. Как же так? Да, действительно был создан такой нехороший прецедент, когда в мае 2011 года, то есть через год после того, когда был Международным уголовным судом выдан ордер на арест этого преступника, он приехал в Китай, но власти Китая его не арестовали. Не-не-не-не-не-не, извините, не Китай. Вот я сейчас покажу карту Римского статута. Китай не является подписантом Римского статута. Он был в какой-то африканской стране, и его не выдали. В африканской стране, которая отмечена на этой карте зеленым цветом. Его не арестовали, виноват, его не арестовали. Юрий Анатольевич, ну, смотрите, что касается африканских стран, я лично считаю, что это не столь существенно, потому что, да, действительно, некоторые, возможно, как мне представляется, в силу различных, скажем так, политических, этнических и прочих различных причин, в том числе по причинам недостатка образования, возможно, некоторые лидеры африканских стран даже не знают, что такой орган, как Международный уголовный суд, существует, потому что там очень, скажем так, высокий уровень, ну, к величайшему сожалению, и на тот период времени, по крайней мере, остался высокий уровень правового нигилизма. Но вот если брать, как говорится, ситуацию по-худшему, то вот в мае 2011 года этот
международный преступник прибыл в Китай, власти Китая его не арестовали и сослались на то, что эта страна не является участником Римского статута Международного уголовного суда. Вот, О, следующий вопрос. Также, вот я опять показываю карту Римского статута. Давайте, чтобы было нам проще рассуждать, давайте возьмем не Путина, а вот эту вот тетеньку Марию Львову-Белову. Давайте предположим, что Мария Львова-Белова, она приезжает отдохнуть, например, в Израиль. Израиль отозвал, я напомню нашим зрителям, что Израиль 31 декабря 2000 года подписал Международный Римский статут, но уже в ноябре 2002 года свою подпись отозвал. Так вот, предположим, что Мария Львова-Белова прилетела в Израиль. Но у Израиля с Украиной есть куча международных договоров, в том числе об экстрадиции. Я задаю вопрос, а почему бы тогда Украине не возбудить уголовное дело против той же тетеньки Марии Львовой-Беловой, выписать ордер на ее арест и передать ее по своим странам, например, тому же Израилю. А вот тогда в Израиле сработает автоматический механизм. На границе она задерживается, помещается в камеру предварительного заключения и ближайшим рейсом отправляется в Украину, экстрадируется. Почему бы так Украине не сделать? Юрий Анатольевич, тут еще есть такой маленький моментик, вот, а я о нем говорил, помимо того, что вы говорили, да, это абсолютно правильно, это нужно делать, я вот полностью вас поддерживаю, ну вот смотрите, да, поскольку у Израиля есть проблемы с Палестиной, он поэтому и не спешит, собственно говоря, ратифицировать Римский статут, его поддерживать, становиться участником, но вот на основании пункта 5 статьи 87 Римского статута Международный уголовный суд может заключить отдельное соглашение с властями Израиля, но очень-очень в узкой сфере, исключительно в рамках сотрудничества по выдаче Путина или вот этой Марии Львовой-Беловой, вот в случае того, если они попадут на территорию Израиля. Вот очень узкий, очень узенький, скажем так, взять вот такой предметик, тут вроде как бы Израиль, если он не хочет быть участником этого Римского статута, ну, вот, то есть вот в этой части, да, взять потихонечку. А потом следующее, смотрите, я когда приехал в Украину в 2014 году, первое, что я сделал, даже будучи гражданином России, это пошел в службу безопасности Украины, подал заявление об открытии уголовных производств, как это здесь в Украине называется, в отношении Путина, Суркова, Лаврова, Шойгу, Герасимова, там, ну вот основной вот этой верхушки и тех депутатов и сенаторов, которые проголосовали, и судей еще Конституционного суда, которые одобрили аннексию Крыма. Далее я такое заявление, но уже в более широком формате с доказательственной базой на 450 страниц, это их стенограммы, где они там что говорили, антиукраинские высказывания, там различные акты Совбеза и путинской администрации, его указы подал уже в СБУ в августе 2019 года. То есть я уже открыл уголовное производство лично на Путина здесь в Украине. Оно имеется, зарегистрировано и так далее. Нужно просто с ним разобраться. И вот, кстати, в дополнение к этому, я считаю, Украина, служба безопасности должна открыть, значит, считаясь с путинским иммунитетом, потому что, смотрите, де-факто после 17 марта прошлого года иммунитет Путина снят, еще раз повторяю, де-факто снят ордером Международного уголовного суда по выдаче его на арест. Все, он уже с точки зрения международного уголовного права является обвиняемым, это не подозреваемым, он уже обвиняемый в особо тяжком военном грязном преступлении депортации детей. Теперь же, да, на этом основании Служба безопасности Украины должна
открыть у себя аналогичное, вот вы правильно абсолютно сказали, уголовное производство, как это здесь называется. И ну, мы же, скажем так, не привлекаем Путина в Украине к судебной ответственности, но открыть в отношении его уголовное производство. Даже А Служба почему безопасности Украины. служба безопасности? Вот я этого не понимаю. Почему не прокуратура? Я объясню суть моего недоумения. Был прецедент, и я недаром привел Израиль. В 2003 году в Израиль прибыла парочка молодых людей из Франции. Они репатриировались обычным способом, но начали заниматься нехорошими делами, но после чего вернулись во Францию по израильским паспортам и начали обманывать уже Французскую республику. На минуточку, до 2007 года, за 4 года, они нагрели Францию на 50 миллионов евро. Когда французская служба, полиция взяла их за одно место, вышла на их, они взяли и по своим же израильским паспортам быстренько ломанулись опять в Эрец-Исраэль, на землю обетованную. Тогда Франция поступила очень просто. Открыла уголовное производство, выписала прокуратура, генпрокуратура выписала ордер на их арест и направила в Израиль. Израиль развел руками. Между Израилем и Францией есть договор об экстрадиции. Эту сладкую парочку взяли и экстрадировали во Францию. Единственное, что они выиграли в этой ситуации, по израильским законам они имели право выбирать, где они будут сидеть. Во Франции или в Израиле. Они выбрали сидеть в Израиле. Ну, сейчас сидят. Как миленькие сидят. А почему бы не поступить точно так же Украине? Вот я этого не понимаю. Кстати, мой вопрос не ограничивается мадам Львовой-Беловой. А почему бы то же самое не сделать в отношении Якова Кедми, которому запрещен въезд в Украину? Почему этого не делается? Вот я не могу понять правовую логику. Вот вы можете это объяснить? Да, смотрите, на Якове Кедме, безусловно, лежит вина за преступление российской агрессии и оккупации против Украины. А его виновность устанавливается очень легко. Берется среднестатистический орг, который попадает в украинский плен, и когда его правоохранительные органы Украины допрашивают, мол, как это так, вы взяли оружие и пришли сюда убивать украинцев, убивать против нашей стороны, а он говорит, вот я послушал Яшу Кедми, Яша говорит, что тут фашизм, что тут какие-то бендеровцы, что их надо уничтожать и всего прочего. Вот поэтому я взял. То есть устанавливается очень, вот виновность Кедми, она устанавливается намного проще даже, чем, скажем так, виновность Путина и той же самой Марии Львовой-Беловой. Все очень очевидно, интернет помнит информацию, в Гугле все это дело имеется, как говорится. Так что правильно, почему Украина этого не делает? Единственное, что сделал Израиль в ответ на запрет, на санкции в отношении Яши Кедми, это заблокировал его банковские счета. Еврея по святому шарахнули. Деньги его лишили в Израиле. Извините. А почему не ордер на арест не выпускается? Вот мой вопрос. Почему этого не делает Украина? Послушайте, Яков Ильич Кедми, он долларовый миллионер, ему же сколько платит за участие в пропаганде. Плюс тому у него же индивидуальный самолет, его из Израиля возили. Вот. Это наша, Юрий Анатольевич докладывает, это наша недоработка и наших украинских спецслужб. Я вам обещаю, как вы гражданин Израиля, правильно? Вот. Я вам, как гражданину Израиля, обещаю, что этот вопрос будет в ближайшее время решен. Будут в службе безопасности Украины открыты соответствующие уголовные производства. Понятно. Но если быть точным, чтобы не обманывать наших зрителей, я оформляю гражданство Израиля. Сейчас это... Но я так думаю, все решится, потому что я еврей по папе, по маме, по паспорту и по морде. Так что я так думаю, что страшная израильская бюрократия наконец пропустит меня через свои жернова.
Вот, но в заключении, Юрий Юрьевич, я вот какой вопрос хотел задать. А вот не кажется ли вам, что политически здесь для Путина это даже хуже, чем попадание в камеру? То есть и тут два момента. Во-первых, с ним перестали считаться. Он стал на уровень президента Судана, на уровень там президента, на уровень этого главного Джамахера или как там он, Каддафи. Ну, неважно. Но второй момент, вот как раз с Каддафи. Ведь Путин параноик и верит в нумерологию. А я напомню, что за 4 месяца до того, как Каддафи закончил свои дни с черенком лопаты в одном месте, суд в Гааге выдал такой же ордер на его арест. И вот вам не кажется, что для Путина это куда хуже? Да, Юрий Анатольевич, я хочу сказать так, что внутриполитические обстоятельства для Путина складываются хуже, чем для Каддафи. Можем, кстати, подчеркнуть, что лом Каддафи стучится в его резиновую попу. Действительно настают для него не очень хорошие времена, а как вообще может с ним развиваться ситуация? Смотрите, что на него сейчас накладывается. Дело в том, что сейчас между Путиным и Патрушевым идут торги за передачу власти. Потому что мы уже из общеоткрытых источников неоднократно это обсуждалось, не хочу вас и наших зрителей занимать время, то, что Путин должен уйти по ряду причин от власти, передав власть сыну секретаря Совбеза Николая Патрушева, Дмитрию Патрушеву. Но он этого не делает, саботирует и уже вызывает зуд в определенных средах. И на фоне выдачи ордера на арест Путина, но нужно понимать, опять-таки, смотрите, что россияне, я лично их знаю, потому что я работаю в этой системе, это не люди вообще. Это просто классические нелюди и орки. Это не сербы, потому что сербы, они все-таки во многом европейцам, они более человечные и понимают ситуацию. Они выдали Милошевича международному уголовному правосудию. Эти же, вот я убежден, процентов 90 даю гарантию, что они этого не сделают. И отдельные силовые кланы, которые, хотя находятся вот непосредственно в самой близости к Путину, вот прям в самое ближайшее его окружение, они его просто физически ликвидируют. Вот у них так принято, концы в воду. А почему? Изучайте науку девиантологию. Это наука о деликвентах, тех, кто безнаказанно совершает массовые многочисленные серийные преступления. Это вот различные сдававшиеся чиновники, судьи российские и прочие, у кого вот синдром деликвентного поведения выработан именно от безнаказанности. Маньяки, серийные убийцы и так далее. И здесь, еще раз повторяю, они мыслят в категориях деликвентов. Почему? Потому что понятно, что и Патрушев, и Бортников, и Шойгу, и Бастрыкин, и Войнов, и тот же самый Кириенко, все они так или иначе повязаны преступлениями, как военными, так против человечности, так и геноцида украинцев, и в том числе преступлениями агрессии, безусловно. И они понимают, что за это будут нести наказание, а друзей в этой системе, что важно, или каких-то там вот какой-то солидарности, что кто-то будет кого-то отмазывать, там нет просто, понимаете, еще раз повторю, что это абсолютно волчья, фашистская, преступная чекистская система. И поэтому я лично предполагаю, что существует очень высокая доля вероятности, это, кстати, вопрос стратегического, это дисциплина стратегическая разведка будущего занимается этим изучением. Летом этого года существует очень высокая доля вероятности, что Путин будет ликвидирован самым своим ближайшим силовым окружением. И в этой связи, уважаемый Юрий Анатольевич и наши зрители, позвольте, я наверное, уже буду завершать нашу беседу важнейшей информацией концептуального характера. Дело в том, что в статье 5 Римского статута Международного уголовного суда, хотя и указано о том, что этот суд правомочен рассматривать преступления агрессии, но, тем не менее, самой нормы о преступлениях агрессии, вот, например, как статья 8
военные преступления, или статья 7 преступление против человечности, да, или статья 9 геноцид. Вот. Такой статьи, такой нормы, да, о преступлении агрессии, к величайшему сожалению, в Римском статуте Международного уголовного суда нет. И в этой связи я согласен с подавляющим большинством коллег-правоведов о необходимости учреждения специального Международного уголовного трибунала ad-hoc по бывшему СССР, по аналогии с трибуналом по бывшей Югославии. Этим сейчас занимается и Министерство юстиции Украины наравне с Министерством иностранных дел, и Соединенные Штаты Америки, ну и фактически вся западная коалиция, и не только. Это можно решить резолюцией организации, то есть такой трибунал можно учредить резолюцией Организации Объединенных Наций. И таким образом этот трибунал, он будет, конечно же, если он создается ad hoc, он строго обвинительный, безусловно, потому что именно создается по факту российской агрессии. На нем должны быть осуждены преступления двух российско-чеченских войн, безусловно, за геноцид чеченского народа, Чеченской республики Ичкерия, которые Россия устраивала в середине 90-х и начале 2000-х, ну и сейчас в том числе она продолжает устраивать, потому что по международному праву, поскольку Чеченская республика Ичкерия временно оккупирована Российской Федерацией, то война между Чеченской республикой Ичкерия и Российской Федерацией не является оконченной. Далее. По фактам геноцида и аннексии Абхазии, точнее оккупации Абхазии и Южной Осетии, оккупации и агрессии против Украины, оккупации Молдовы, вот этот преступный террористический анклав в Приднестровье, который до сих пор существует, агрессии Москвы против Сирии, в Чаде, в Ливии, вообще вот всех тех стран, где Россия успела и смогла наследить. Вот только такой должен быть трибунал. И в его уставе обязательно должны быть прописаны положения о заочном и посмертном осуждении. Потому что, смотрите, нам, в принципе, Путин как таковой и не нужен в Гааге. Почему? Потому что он там, собственно говоря, нового ничего не скажет. Те его речи, которые он выступал в своем федеральном собрании, вот часто он говорит, что типа мы не хотели, нас заставили и все прочее, это уже его речи, которые он репетирует, это его оправдательные речи, которые он репетирует для выступления на грядущем Международном уголовном суде, как оправдаться. Вот поверьте, он в силу его психологии, я очень хорошо его вскрыл, ценностно-смысловую картину мира и знаю, и вот время докажет мои слова. Даже если он предстанет перед Международным уголовным судом в Гааге, он нового, еще раз повторю, ничего абсолютно не скажет. Но поскольку именно благодаря ему совершаются вот эти особо тяжкие преступления, такие как воровство, депортация детей, разлучение семей и прочие различные военные преступления. Ведь Международный уголовный суд, понятно, что юриспруденция такого уровня, она любит тайну, работать в тишине, чтобы никто ей не помешал. Но тем не менее, судьи обнародовали информацию, лишь приняли решение об обнародовании информации об ордере на арест Путина и Беловой лишь для того, чтобы предотвратить совершение данных преступлений в дальнейшем. Вот почему это важно. И поэтому даже если я повторяю, что если Путин будет убит, что произойдет, на мой взгляд, с вероятностью в 90%, тем не менее он должен быть осужден заочно и посмертно. Это обязательно ему должен быть вынесен такой приговор ради того, чтобы не было повторения в истории этого зла, чтобы обеспечить историческое неповторение. Юрий Юрьевич, спасибо вам огромнейшее за интереснейшую беседу. Друзья, я напоминаю, вы слышали точку зрения правоведа Юрия Юрьевича Шулипы. Но я напоминаю и другое. Выводы делать только вам. И, конечно же, слава Украине! Героям слава! До встречи, друзья. До свидания.